І перший становиться 20 і 10 відкрите, 5-20 відкрите, за ними юніори і плюс 40, і остальные в придвольному порядку. Ви збираєтесь стартувати? Так. Да. Ви перше берете участь у цих змаганнях. Так. А бували в призах уже. Ну, не в Соломоні тренер. Зубку атлетики. Все, тренеру Привіт.

А это правда, что спортсмены зарабатывают много денег за старты? Наверное. Пока мы только отдаем. Вот это, да, персонажи снимите. На нем кажете ли Базилио или Леон. Вы туристы. Это какой категории? Туристы. А хорошо быть молодой и красивой? Так, можете как-то повернуться ко мне и послушать информацию.

Obrigado.